Привет, друзья! Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и распространяйте видео, ссылка на Telegram в описании. Мало кто знает, но средства для мытья посуды можно и не покупать, если дома есть сода и перекись. Средства для мытья посуды можно не покупать, если есть дома сода и перекись. Средства для мытья посуды можно не покупать, а сделать самостоятельно дома. Понадобится всего 2 простых компонента, а эффективность не хуже, чем у покупной химии. Мало кто знает, но в домашних условиях всего из 2 простых ингредиентов можно сделать средство для мытья посуды, которое не будет уступать магазинному. Это может пригодиться как в целях экономии, так и если средство для мытья посуды закончилось в неподходящий момент. Первым делом нужно запастись необходимыми компонентами, которых понадобится совсем немного. Это пищевая сода и перекись водорода. Так, для приготовления моющего средства нужно взять 1 стакан горячей воды и всыпать пару ложек соды. Когда порошок полностью растворится, нужно добавить ложку перекиси. Если ее дома не нашлось, то можно добавить уксус, который даст аналогичный эффект. Когда все ингредиенты добавлены, перемешиваем раствор и переливаем в емкость для хранения и использования. Отмечается, что такое нехитрое средство прекрасно справляется с жиром, грязью и плохими запахами. Раствор можно использовать не только для посуды, но, например, и для мытья газовой плиты. Вода и горчица также хорошо справятся с грязной посудой. Налейте в глубокую миску 1 литр горячей воды и добавьте в нее 2 столовые ложки горчичного порошка. Перемешайте так, чтобы не осталось комочков от порошка. Вы должны получить довольно густую пену, которая отлично отмывает грязную посуду. А еще горчичная вода отлично справляется с жиром. Ее даже можно заливать в посудомоечную машину вместо порошка. На этом я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на наш канал, жмите на колокольчик, а также не забудьте написать свое мнение в комментариях. Теперь остроумно всегда с вами. До встречи.